Как хорошо начало лета, начало дня, работы, дела, начало завтрака, банкета, диет и культуры дела. Когда еще свежи надежды, что все получится, все будет не так, как это было прежде. Начало миг совсем не труден. Потом процесс, потом откаты, прокисший суп больших проектов, похолодевшие закаты и на ночь лишние котлеты. Вот если книга не открыта, в ней столько ценного таится, но эпилог и все забыто, как жизнь, страница за страницей. Порой не вычислить итогов. Дождливый день рожден был светом. Потом распяли даже Бога. Не начинай, живи момент.